Друзья, привет! С вами Евгения Нартова и проект «Камин. Обзор», в рамках которого мы рассказываем о новой продукции, которая появляется на рынке каминов. И сегодня мы приехали в шоурум оптовой компании Мока в связи с тем, что в ее ассортименте недавно появилась новая интересная продукция, возле которой мы сейчас стоим. Это керамика для печей и каминов от польской компании Кафель Кар. Подробнее об этой продукции нам сегодня расскажет руководитель компании Мока Алексей Даниленко. Леша, привет! Привет! Расскажи нам, что это за новая керамика и почему вы решили привезти ее в Россию? В нашей линейке как раз не хватало такого интересного продукта, как керамика. И здесь случайно мы познакомились с компанией Кафель Кар. Нам что понравилось, это маленькое семейное предприятие, которое уже более 50 лет изготавливает высококачественную керамику. Именно для печей, именно печную керамику. И для каминов, и для печей. Посмотрев на палитру, мы посмотрели еще также и на качество. И мы были приятно удивлены еще также дополнительно стоимостью этой керамики. Керамика из Польши, несмотря на свое качество, совершенно конкурентоспособна с нашими российскими производителями. А сколько цветов примерно в палитре Кафель Кар? Есть более 30 цветов, но также возможно изготовление цвета под заказ. Кстати, друзья, здесь очень жарко, потому что это теплонакопительный камин, от него идет такое приятное тепло. Я знаю, что этот камин построен по системе гипокауст, и вы неспроста использовали в нем эту керамику. Расскажи подробнее про его конструкцию, из чего состоит этот камин. Данный камин, ты права, мы построили по системе гипокауст. Что такое система гипокауст? Это значит, у короба нету вентиляционных сеток. Все тепло от топки уходит в плиты. И потом плиты потихонечку, медленно отдают уже это тепло равномерно в помещение. Да. А из чего сделана основа, вот этот каркас? Литьевой шамот. Это литьевой шамот. А для чего, вот если и так этот камин накапливает тепло, для чего нам еще понадобилась здесь керамика? Благодаря керамике, первое, что основное, мы увеличили теплоаккумулятивную массу. То есть он стал еще более теплоаккумулирующим? Да, совершенно верно. При увеличении теплоаккумулятивной массы, значит, тепло будет дольше отдаваться в помещении. А сколько примерно? Вот если я у себя поставлю такой камин и его хорошенько протоплю в течение нескольких часов, сколько вот такой камин с такой керамикой будет отдавать тепло? В среднем от 5 до 10 часов. Это здорово. От чего зависит 5 или 10? От теплоаккумулятивной массы самого камина и от энергоэффективности самого помещения. Эта керамика представлена в ассортименте вашей компании уже несколько месяцев. Скажи, какая была реакция у участников рынка, ваших дилеров и у конечных покупателей? Кто-то уже оценил эту керамику? Да, когда мы установили данный камин, то все наши партнеры, которые приезжали, смотрели, оценили. Самое главное – это качество. И уже есть заказы и запросы. Честно говоря, у меня керамика для печей и каминов ассоциируется с чем-то классическим. А можно ли использовать ее для не классических интерьеров, а, например, ультрасовременных? Можно, потому что в палитре керамики Кафель Кар есть разные формы. Прямые и закругленные. Есть с рисунком, есть без рисунка. Есть даже вплоть до стиля милитари. Это у них новинка. Здорово. Поэтому в любой интерьер, современный, даже современный, хай-тек, модерн, классика, всегда можно вписать печь либо камин из керамики. То есть получается, если я дизайнер, я могу придумать абсолютно любой вообще камин в керамике, и компания Кафель Кар сможет это для меня сделать. Да, совершенно верно. Кстати, это керамика ручной работы или заводского изготовления? Несмотря на все современные технологии, керамика Кафель Кар изготавливается полностью вручную. Мы переместились от камина, покрытого керамикой Кафель Кар, к образцам материалов, потому что хотим посмотреть на них поближе. Мы уже затрагивали тему богатой палитры цветов у керамики Кафель Кар. Цвета есть как от стандартного белого с глянцем, так и вплоть до черного. Есть очень интересные цвета: лен, зеленый. Есть цвета глянцевые, но также есть цвета и матовые.
также есть некоторые элементы, которые обрабатываются лазером. Это очень тонкая работа. Итак, друзья, сегодня мы узнали больше о новом продукте на рынке керамики Кафель-Кар. Если вы хотите получить еще больше информации, познакомиться с этой продукцией, посмотреть на нее вживую, вы можете приехать в шоурум компании Мока. Контакты будут указаны под этим видео. Ну а мы не прощаемся, продолжайте смотреть нас. Мы рассказываем о новинках на рынке каминов. Пока-пока!